Информационная программа «Итоги дня». С вами Марфирина Алексеева. Здравствуйте. В начале выпуска озвучу самые заметные события уходящего дня. В Якутии 10 человек получили новые автомобили в рамках программы социального страхования. Кому предназначено такое возмещение? Алданский район отправил в зону СВО гуманитарный груз на 32 миллиона рублей о поддержке участников СВО. Рекорд в России установили хирурги Якутской республиканской офтальмологической больницы. Подробнее о рекорде. Ювелиры Арктики учредили нагрудный знак «Бриллиант Якутии». В сокровищнице Якутии подвели итоги республиканских ювелирных выставок. Завершающий профессиональную карьеру бой Василия Егорова пройдет в Якутске. В субботу пройдет вечер профессионального бокса «Вызов Севера». Рассмотрены итоги финансово-хозяйственной деятельности компании «Якутскэнерго» и ее дочерних предприятий «Сахаэнерго» и «Теплоэнергосервис» за текущий год. Одним из наиболее значимых достижений предприятия стало обновление объектов, благодаря чему удалось снизить число аварий. По «Якутскэнерго» аварийность сократилась на 6%, а по «Сахаэнерго» на 25%. По итогам года «Якутскэнерго» планирует завершить ремонт электрических сетей общей протяженностью около 800 километров. В 2024 году компания завершила строительство подстанции для электроснабжения Жатайской судоверфи и квартала Звездный. Подключено свыше 6 тысяч новых объектов. Вместе с тем, как отметил Айсен Николаев, остается ряд проблемных вопросов, которые необходимо решить совместно с федеральными органами власти, Русгидро и правительством республики. Рекорд России установили хирурги Якутской республиканской офтальмологической больницы. Там всего за 2 часа, 18 минут и 2 секунды 9 специалистов провели сотню операций по удалению катаракты. Как им это удалось, расскажет Саргалана Неустроева. Из операционных, куда только что бесконечно вереницы везли пациентов, хирурги вышли под громкие овации. Наблюдать за рекордом якутских врачей здесь собралось не меньше народу, чем ставить его. Без малого задействованы были все 269 специалистов клиники. Почему сегодня цифра 100? Потому что в следующем году наша больница будет отвечать 100-летний юбилей. Создание этого рекорда – это инициатива самих врачей нашей больницы. Мы к этому шли еще с 2021 года. Сначала была идея войти в большую мировую практику, потом мы остановились на книге рекордов России. Качество операций при этом не пострадало, подчеркивают врачи. Для хирургов в этот день мало что изменилось. В среднем они и так проводили до 70, а то и больше операций в день. А не так давно в больнице запустили новую операционную, которая позволила увеличить количество одновременно проводимых вмешательств. Что нам помогло для установления этого рекорда? Ну, во-первых, то, что у нас есть профессионально подготовленный, высококвалифицированный персонал. А сюда я отношу обязательно не только хирургов, поскольку задействована очень сложная техника, это приборы, грамотные операционные сестры, очень грамотные операционные сестры, которые полностью знают ход операции, они знают, какие инструменты должны быть использованы. Это грамотная инженерная служба, потому что они должны обеспечить полностью работу этой аппаратуры. Катаракта – это патология, которую сегодня по большому счету диагностируют практически каждому в пожилом возрасте. А вот прооперировать ее сможет не каждый. На подготовку одного специалиста уходит в среднем от 3 до 5 лет работы в операционной. Рекорды – это хорошо, но главное – сам пациент. Для себя, в первую очередь, мы ставим здоровье наших пациентов. Мы стремимся, чтобы после наших операций человек вновь обрел зрение. По количеству проводимых операций республиканская офтальмология уже стоит на лидирующих позициях по стране. Но и это не предел. Уже в следующем юбилейном для больницы году здесь заработают сразу несколько обновленных операционных. И очередь на получение медицинской помощи сократится в разы. Саргалана Неустроева, Нюргун Старостин, Якутск. Соцфонд помогает вернуться к активной жизни. В Якутии 10 человек, пострадавших на производстве, получили новые автомобили «Лада Гранта» в рамках программы социального страхования. Это уже второй этап выдачи автомобилей в этом году, что значительно улучшает качество жизни людей с ограниченными возможностями. Подробнее об этом смотрите в следующем материале.
Новые «Лады» – это не просто транспортное средство, а инструмент, возвращающий пострадавших на производстве к активной и независимой жизни. Автомобили приобретаются за счет средств обязательного социального страхования от несчастных случаев на производстве и профессиональных заболеваний. Благодаря такому виду государственной поддержки многие северяне, которые получили производственные травмы, продолжают вести активный образ жизни. И уверена, что новые автомобили будут настоящими помощниками в повседневных делах и позволят нашим владельцам быть мобильнее и увереннее в себе. Такую помощь получают граждане при наличии медицинских показаний и отсутствии противопоказаний к вождению. При этом учитываются индивидуальные особенности каждого человека. Так, например, Гаврил Харчоев, получивший травму ноги, получил автомобиль с ручным управлением, что значительно облегчит его передвижение. Я инвалид по ноге уже давно, но в этот раз, когда проходил комиссию, определили, что нужна машина для ручного управления. Социальный фонд России, в этот раз все по времени сказал, когда поставят, вот вовремя поставили. Что ручное управление, чтобы нагрузка с ноги снимется как-то, поэтому будет намного комфортнее, так сказать. Процесс получения автомобиля проходит прозрачно и регулируется законодательством. При выдаче автомобилей заключается трехсторонний договор между застрахованным лицом, страховщиком и поставщиком автотранспортного средства. Отбор поставщиков производится в соответствии с законодательством о контрактной системе в сфере закупок для государственных нужд. Автомобили предоставляются на 7 лет. По истечению этого срока при наличии медицинских показаний граждане могут повторно подать заявку на получение спецтранспорта. Кроме того, владельцы могут получить компенсацию за горюче-смазочные материалы и одноразовую компенсацию на капитальный ремонт автомобиля. Дарья Короленкова, Григорий Охлопков, Якутск. В прошлом году Алданский район отправил в зону СВО гуманитарных грузов на 32 миллиона рублей. По словам главы района Александра Шестопалова, итоги этого года будут не менее плодотворными. Недавно он лично возглавил группу, которая доставила на фронт очередную партию гуманитарного груза. Это не первая командировка главы района. С каждым разом выезды становятся все более эффективными, а встречи с бойцами на местах вносят коррективы в работу тыла. Тот опорный пункт, на который мы ездили, у нас совместный опорный пункт с Нерюнгринским районом. Мы совместно будем содержать этот опорник, на который отправляются именные посылки от наших двух районов, и которые развозятся персонально. В этом году у нас очень много удалось персональных посылок раздать. Встречался прямо с ребятами. До сих пор отправляет, до тех, которых не дотянулся, до сих пор отправляет видео с получением наших посылок. Одним из эффективных механизмов трудоустройства якутян является проект «Местные кадры в промышленность». С 2017 года в рамках проекта трудоустроено более 72 тысяч якутян. Из них 36 тысяч молодые сотрудники. Традиционно в лидерах проекта компания «Алроса», которая уделяет особое внимание обеспечению работы жителей республики. Продолжит тему Даяна Федорова. Якутия богата не только полезными ископаемыми, но и талантливыми людьми, которые формируют костяк кадрового резерва. В крупнейшей алмазодобывающей компании на сегодняшний день работают порядка 35 тысяч человек. Из них более 80% трудятся в Якутии. Основным критерием для трудоустройства по программе «Местные кадры в промышленность» является статус жителя Республики Саха-Якутия. Также компания уделяет особое внимание трудоустройству якутян молодым специалистам в возрасте до 35 лет, жителям сельской местности, а также трудоустройству жителей Якутии на сезонный и вахтовый методом работы. Роберт Корякин вот уже 25 лет работает в «Алроса». Сам он родом из села Немюгюнцы Хангаласского района. Еще совсем юным он пришел в компанию в 1999 году после окончания университета. А сейчас руководит целым участком, и для многих местных кадров он становится наставником. Под его началом трудятся порядка 50 шахтостроителей, которые обеспечивают бесперебойную работу оборудования для проходки горных выработок и всего сопутствующего оборудования, в том числе для подачи электроэнергии. Местные кадры в промышленности – это, конечно, я считаю, очень полезная программа. Почти половина участка – это именно люди, ребята, которые после университета, Миринского филиала ЕГУ.
устроились сюда около 50%, почти половина. У них компетенции, образованность, и исполнительная дисциплина, можно сказать, на высоте. С 2018 года «Алроса» предоставила рабочие места 15 тысячам жителям республики. В этом году по итогам 9 месяцев трудоустроены порядка 2500 человек, 2/3 из них – молодые сотрудники. Компания также регулярно направляет своих сотрудников на повышение квалификации и профессиональное дополнительное образование. Компания «Алроса» активно участвует во всех мероприятиях совместных, которые мы проводим в рамках нашего проекта. Это и всевозможные ярмарки трудоустройства, это встречи с нашими гражданами. Очень хорошо проводят стажировки на компании, на территории компании. И в целом это была одна из первых компаний, которая заключила соглашение. И с 2018 года уже было трудоустроено порядка 15 тысяч человек. Проект «Местные кадры в промышленность» стал в Якутии одним из основных инструментов по привлечению персонала. Сегодня в нем участвуют 49 компаний промышленной, строительной, транспортной и энергетической отраслей. Безусловным лидером по трудоустройству якутян в рамках проекта является компания «Алроса», и эта работа будет продолжена. Даяна Федорова, Лилия Уваровская, Георгий Григорьев, Якутск. В этом году нефтяники предприятия ТАСС «Уряхнефтегазодобыча» достигли знакового показателя – добыто 35 миллионов тонн нефти с начала разработки Среднебаутубинского месторождения. Корреспонденту удалось своими глазами увидеть передовой и высокотехнологичный нефтепромысел. Таких высоких показателей удалось добиться благодаря инновационным технологиям, вводу ряда ключевых объектов и, конечно, высокопрофессиональному коллективу. Предприятие продолжает работу по расширению ресурсной базы и активно ведет сейсморазведочные работы на лицензионных участках компании «Роснефть» в республике Саха-Якутия. Продолжаем работать по расширению инфраструктуры Среднебаутубинского месторождения, обустраиваем кустовые площадки, строим внутрипромысловые дороги, линии электропередач. Работаем над реконструкцией центрального пункта сбора для повышения объема подготовки нефти. Главная ценность, конечно, люди. Сегодня на предприятии трудится более 2000 человек. Из них вахтового персонала 1400. Высококвалифицированные работники каждый день доказывают, что могут справиться с любой, самой неординарной и сложной задачей. В свою очередь, предприятие заботится о комфорте и благополучии работников во время вахты. У нас построен прекрасный физкультурно-оздоровительный комплекс с бассейном, спортзалом. У нас удобные, комфортные общежития с комфортным размещением. У нас хорошая столовая, их несколько на месторождении. В общем, мы стремимся к тому, чтобы досуг наших работников, свободный от смен времени, был полноценным. Все работники предприятия могут воспользоваться медицинскими услугами. Здесь организован их полный спектр. Оказание первичной помощи, диагностирование. При необходимости подключается и телемедицина. Также налажено взаимоотношение с местной санавиацией. Большое внимание уделяется и вопросам безопасности работников. Люди всегда участвуют в программах, разработанных на предотвращение аварий, падений, тем самым исключая несчастные случаи, травматизм на производстве. Мы, как работодатели, обязаны предоставить любому работнику полный комплект спецодежды, безопасные условия труда и обеспечивать всем тем, чтобы любая технологическая операция была в первую очередь безопасной. Во время пресс-тура корреспонденты побывали на центральном пункте сбора, газокомпрессорной станции высокого давления и электростанции собственных нужд. Это ключевые объекты месторождения. Посмотрели и как происходит процесс бурения скважины. На текущий момент при бурении скважин применяется технология с винтовым забойным двигателем и системой осцилляции. Это позволяет нам поднять механическую скорость бурения на 90% и сократить цикл строительства скважины в 2 раза. С момента ввода месторождения в промышленную эксплуатацию пробурено порядка 2 миллионов 200 метров проходки. Построено более 500 скважин. Одну из которой берут пробы нефти в лабораторию, нам показали в действии. Плавненько открываю. Произвожу пролив. Беру стеклянную бутыль объемом 1 литр и отбираю пробу нефти.
В завершение нельзя не сказать, что уже на протяжении нескольких лет Тасюряхнефтегазодобыча ведет подготовку молодых кадров для нефтедобывающей отрасли благодаря действующей корпоративной программе «Школа, колледж, вуз, предприятие». В Ленске сегодня работает 2 профильных Роснефть-класса, где кроме основной программы ученикам преподают азы будущей профессии. Кроме того, в регионах своего присутствия, в том числе и в Ленском районе, реконструированы и оснащены спортивные стадионы, школы и построены детские площадки. О самых заметных событиях Нюрнбергского района узнаем в еженедельном дайджесте. Передаю слово коллегам. В ближайшие несколько минут мы расскажем о самых значимых событиях Нюрнбергского района за прошедшую неделю. В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Накануне Дня Героев Отечества в Нюрнбергском районе отдали дань памяти героическим предкам, а также чествовали ныне живущих героев Советского Союза, героев Российской Федерации, кавалеров ордена Святого Георгия и ордена Славы. В Нюрнбергской городской библиотеке организовали патриотические мероприятия для нюрнбергцев, где жители смогли вспомнить о боевом прошлом нашей страны, поговорить о настоящем, о людях, героях, которые своими подвигами славили и славят родное Отечество. Гостями мероприятия стали ветераны боевых действий разных лет, школьники и студенты, с большим интересом узнавшие важные вехи истории России. День Героев Отечества – это не только праздник, но и важный момент, когда мы можем вспомнить о значении патриотизма и служению Родине. И подвиги наших героев вдохновляют нас на добрые дела и поступки во имя благополучия нашей страны. Мы должны помнить, что каждый из нас способен внести свой вклад в развитие и процветание Отечества, будь то на поле боя, в тылу или в повседневной жизни. Настоящий праздник национального творчества прошел в столице Южной Якутии. Завораживающие постановки, талантливые люди, яркие костюмы. Все это смогли оценить нюрнбергцы на юбилейном 5-м фестивале-конкурсе героического народного эпоса «Сквозь века». Неизменная цель фестиваля – сохранение уникальной национальной культуры и ее трансляция публике. Но, кроме того, в этот раз конкурс можно считать очередным этапом подготовки к предстоящему СХО-2025, который пройдет в Нюрнбергском районе. Жюри было непросто определить лучших исполнителей. Победители и призеры были выбраны по категориям. Среди новой категории участников – дошкольники, а также школьники, студенты и общественные организации. Второй год уже мы привлекаем сюда национальные общины Нюрнбергского отделения Ассамблеи народов. И в этом году у нас участвовало 5 национальных общин. И мы на большую такую аудиторию показали кыргызский манас, таджикский шахнаме, бурятский ГСР, ну и, конечно же, наша якутская Аланхо. Ну а в городском парке Нерюнгри состоялось торжественное открытие зимнего сезона. На праздник жители и гости Нерюнгри пришли целыми семьями и компаниями, чтобы весело провести время, ведь для отдыхающих была подготовлена обширная развлекательная программа. Это у нас и развлекательная площадка с детьми проходила сегодня. Проходила у нас сегодня встреча с клубом ездовых собак, где можно было бы сфотографироваться на фоне красивой фотозоны и, конечно же, зажжение нашей главной елки нашего парка с новогодней новой иллюминацией. Гости парка с большим удовольствием окунулись в праздничную атмосферу и приняли участие во всех мероприятиях. Детвора штурмовала ледяные горки. И все, как дети, так и взрослые, с радостью фотографировались с пушистыми, общительными четвероногими друзьями из клуба ездовых собак «Белый ветер. Снежные псы». Отличное настроение. Пришел с семьей. Вот моя жена. Вот мой сын. Отлично отдыхаем, гуляем. Ребенок у нас на горке. Да. Мы ждем, когда она хотя бы разочек прокатится. Смотрите, сколько народу. Сегодня отшла выходной, люди пришли все поотдыхать. Ну а кульминацией вечера стало зажжение новогодней елки парка. Для этого на праздник специально пришли Дед Мороз и Снегурочка, а также их помощники, которые устроили около елки веселое и сказочное представление. На этом у меня все. Мы продолжим следить за развитием событий, и о самых значимых из них мы обязательно расскажем на канале Якутия-24.
Национальный художественный музей столицы презентовал культурный и научный труд – альбом «Коллекция изделий из дерева и бересты». Он является третьей книгой серии издания по народному декоративно-прикладному искусству из собрания музея. Работа над изданием велась на протяжении 7 лет, во время которых проводились экспедиции в районы республики. Благодаря данной работе была получена информация о народных мастерах работы, которых ранее числились под неизвестным авторством. Деревянных изделий где-то всего около 200, а берестяных их чуть немножко поменьше. Потому что вот эти коллекции мы начали интенсивно собирать с 90-х годов. Постепенно прикупать, ездили в экспедиции в разные улусы, мастеров находили. И вот таким образом эта коллекция росла. Точно так же росла и серебряная коллекция, она у нас просто великолепная. Наша мечта сделать серебряную комнату. Шаг в будущую профессию. Под таким названием состоялся 18-й республиканский форум молодых исследователей. На площадке Якутского сельскохозяйственного техникума молодые исследователи представили свои проекты и интересные разработки. Подробнее смотрите в сюжете далее. Это имитация эвакуации пострадавшего с колодца. Оперативно спуститься и спасти пострадавшего. Студенты Верхневилюйского техникума на форуме представили тренажер-колодец для газоспасателей. Макет колодца выполнен из материала, с помощью которого изготавливают цистерны. Цистерны могут валяться везде, чуть-чуть разбитые там. Их можно подлатать, сварить или реконструировать. И это получается намного дешевле, чем заводские. Всего же на площадке Якутского сельскохозяйственного техникума представили свои проекты порядка 300 молодых исследователей. В рамках форума обсудили 8 направлений, от технических до гуманитарных наук. Все проекты и знания исследователей оценили ведущие специалисты и эксперты. Очень себя хорошо показывает училище имени Тараса Десяткина из сельских районов. Это Мегино-Кангаласский район, Вилюйский район очень хорошо себе представляет. Это прежде всего обмен опытом. Опять же получает советы, предложения по доработке этих изделий. И все это очень идет в пользу. 18-й форум «Шаг в будущую профессию» включен в федеральный перечень мероприятий, направленных на интеллектуальное и творческое развитие обучающейся молодежи. В этом году форум посвящен 70-летию российского государственного и политического деятеля Егора Борисова. Престиж, значимость этого форума из года в год увеличивается, что я хочу пожелать и поблагодарить участников от семьи Егора Афанасьевича, что в этом году они посвятили этот 18-й форум его имени. Это очень отрадно, показывает преемственность поколений, показывает то, что мы не забываем своих руководителей. Форум стал значимой площадкой не только для обсуждения актуальных вопросов науки и образования, но и возможностью найти единомышленников. В следующем году форум будет посвящен Гаврилу Черяеву, выдающемуся руководителю 70-х, 80-х годов. Власий Сергеев, Даяна Федорова, Григорий Хлопков, Якутск. Сегодня в сокровищнице Якутии подвели итоги республиканских выставок «Ювелирные династии Якутии» и «Лучшие ювелирные украшения Якутии-2024». Эти события привлекли внимание широкой аудитории, включая участников Всероссийского фестиваля «Зима начинается с Якутии». Впервые в истории ювелирной отрасли региона Ассоциация ювелира Арктики учредила нагрудный знак «Бриллиант Якутии», которым были удостоены самые талантливые мастера за их вклад в развитие ювелирного искусства в Якутии. В субботу в Центре спортивной подготовки «Триумф» пройдет вечер профессионального бокса «Вызов Севера». В ринг выйдут 7 пар спортсменов из Якутии, Филиппин, Узбекистана, Танзании и Зимбабве. Одним из главных боев вечера станет бой с участием Василия Егорова. На тренировке нашего боксера побывал мой коллега Александр Хавренко. Вечер профессионального бокса – большой международный турнир, где якутским боксерам будут противостоять спортсмены с африканского континента, с Филиппин и из Узбекистана. Одним из главных боев вечера станет встреча Василия Егорова и представителя филиппинской школы бокса Дживана Велосайд. Он земляк нашего, вообще прославленного боксера Мэнни Пакьяо, как раз, легенда мирового бокса. Из Филиппин, из Манилы. Он как раз из Филиппин и из Манилы. Я посмотрел несколько его боев.
посмотрели, как он работает, и работали под него. К бою Василий готовится под руководством своего бессменного тренера, старшего брата Николая Егорова. Прямая, осталось 3 дня буквально. И почти готовы. Сейчас делаем вес, работаем на скорость и через 3 дня уже выходим. Да, вы соперника мы изучаем каждый день, под него работаем и в парах, и на снарядах, и на лапах. Турнир «Вызов Севера» примечателен и тем, что для Василия Егорова это будет финальный бой в спортивной карьере. Я объявил буквально вот на этой неделе, что это будет мой завершающий поединок, завершающий бой. Ну, смысл боя прост. Я начинал из Якутии, первые шаги, первые победы. И хочу последний заключительный бой сделать именно здесь, в Якутии, в городе Якутске, перед своими земляками. Безусловно, нас ждут яркие и красивые схватки. А последний бой Василия Егорова станет историческим событием, которое будет вписано в книгу истории якутского бокса золотыми буквами. Александр Хавренко, Ниргун Старостин, Якутск. Таким увидели уходящий день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. Встретимся в эфирах.